Привет, я Наташа, а вы на канале Наташа Связана. И сегодня у нас очередной мастер-класс. На этот раз мы будем с вами вязать платок или бандану крючком. Вот таким образом она выглядит. Мы будем вязать ее бабушкиными квадратами. Вообще банданы или платки бывают разные, то есть можно связать узором сеткой или любым другим узором, но я решила воплотить вот именно такой вариант, потому что, во-первых, у меня было много запросов на платок бабушкиными квадратами, во-вторых, мне самой было интересно наконец-то показать на этом канале, как же я вяжу бабушкины квадраты. Для вязания нам понадобится 3 мотка пряжи. Это могут быть какие-то остатки, поскольку пряжи понадобится совсем немного. У меня это как раз остаточная пряжа белого, желтого и фиолетового цвета. Фиолетового понадобится больше всего, поскольку как раз этим цветом мы будем обвязывать и сшивать наш платок. А всех остальных цветов понадобится совсем чуть-чуть, то есть можете взять любые цвета, но если вы хотите, чтобы это получились именно такие ромашки, то берите белый и желтый. Помимо рассказов о том, что мы сегодня будем вязать, у меня есть небольшая новость. Во-первых, это то, что я в ближайшее время планирую завести Бусти. Если вам это было бы интересно, и если вы хотите меня поддержать, пожалуйста, напишите комментарий об этом и лайкните этот комментарий, если кто-нибудь напишет. И я пойму в тот момент, что действительно есть люди, которые хотели бы мне задонатить и как-то поддержать мое творчество. А во-вторых, немножко анонсирую 2 ближайших мастер-класса. Это мастер-класс на сумку сердца, который я обещаю уже, наверное, месяц на этом канале, но я выполняю обещание просто чуть-чуть попозже. И второе, это я увидела ваши комментарии на тему штанов паутинки. Я сделаю мастер-класс на штаны-паутинку, так что не переживайте, все будет к лету, я его точно выпущу. На этом у меня все. Давайте начинать вязать, у вас точно все получится. Как я уже сказала, для вязания нам понадобится крючок, у меня 3,5 мм, 3 цвета пряжи, у меня это фиолетовая, белая и желтая, а также ножницы для закрытия. По поводу размеров я измерила от уха до уха свое расстояние. То есть я по верху вот так вот приложила сантиметр и измерила его по верху. То есть таким же образом, каким образом у меня будет прикладываться платок. Я это измерила, и у меня получилось где-то 42-44 сантиметра. После этого я связала один бабушкин квадратик и измерила его от уголка до уголка, то есть по периметру вот так вот, через ромашку я вот так вот измерила от одного конца до второго. И у меня получилось 10 сантиметров. Таким образом, я далее разделила на получившуюся длину, то есть 42 сантиметра, на 10. И у меня получилось 4 с лишним квадратика. Я подумала, что я свяжу поменьше, поэтому я набрала 4 квадратика в ширину. То есть таким образом я поступила, что у меня в финальном размере, где у меня идут вот эти мои треугольнички, их 4 штуки. Соответственно, то, что у меня ниже происходит, дальше нужно рассчитать. То есть у меня идет 1 квадратик, потом 2 квадратика, потом 3 квадратика, и последняя высота, которая у меня получилась, это 4 треугольничка. Таким же образом измеряете самостоятельно свою пряжу, свою ширину, и после этого встречаемся, начинаем вязать. Для начала давайте свяжем вот такой квадрат. Из него будет состоять основная часть нашего платка. Начинать сейчас будем с середины. Берем для этого желтую пряжу и начинаем с кольца амигуруми. Каким образом поступаем? Нить от кончика кладем на ладонь вот таким образом, чтобы кончик шел к мизинцу. Далее нитью от клубка обматываем 2 пальца, указательный и средний. Обматываем на себя. Далее делаем перекрещивание вот таким образом и задерживаем нить безымянным пальцем. Затем берем крючок, у меня крючок 3,5 мм, и снизу вот так заводим его под ближайшую нить и зацепляем вторую нить. Вывели, и затем зацепляем нить, которая на безымянном пальце, и проводим петлю вот таким образом. Провели. Это у нас получилась первая воздушная петля. Затем делаем вторую воздушную петлю и третью воздушную петлю.
Таким образом у нас получилась имитация столбика с накидом, первого столбика. Всего нам нужно будет связать 12 столбиков. Это первый. Для того, чтобы связать следующий столбик, мы делаем накид, затем заводим в кольцо крючок, вытягиваем нить, у нас 3 петли на крючке, проводим через 2 петли, затем снова зацепляем нить и проводим через 2 следующие петли. Второй столбик набрали, затем снова делаем накид на крючок, снова заводим крючок внутрь кольца, зацепляем нить, у нас снова 3 петли на крючке, проводим через 2 петли и снова через 2 петли. Вот таким образом нам нужно набрать 12 петель. Набираем самостоятельно. 12 столбиков мы набрали, затем берем кончик нити и затягиваем его, чтобы у нас затянулся наш вот этот вот кружок. Затягиваем прям плотно, вот таким образом. И затем нам нужно соединить наше вязание в круг. Мы смотрим, где у нас третья петля, то есть мы набирали имитацию столбика из 3 воздушных петель. Первая, вторая, третья. И вот в третью нам нужно завести наш крючок под 2 стеночки и туда провязать соединительный столбик. Сюда может быть немного сложновато заводить крючок, потому что это только самое начало, но надо постараться. Провели ниточку, проводим. И затем проводим эту же нить через следующий столбик, через следующую петлю. И теперь обрезаем кончик нити и вытягиваем вот эту вот нить. Первую часть с вами мы связали. Сердцевину мы связали, и сейчас будем вязать вот эти лепесточки. Для этого я беру белую пряжу, которую сейчас буду присоединять к желтой сердцевине. Завожу крючок под 2 стенки первой косички, которая у нас есть. Беру белую нить, и сейчас на этой белой нити я сделаю первую петлю. Можно просто завязать узелок любым для вас удобным образом. Я делаю вот так, перекидываю ниточку на себя и провожу крючком, вот таким образом. То есть у меня уже заведен крючок в петлю под 2 стенки, и уже набрана вот эта первая петля. Провожу ее через вот эту вот петлю первую. Тоже первую будет сложнее проводить, чем все остальные. Делаю воздушную петлю. Таким образом мы закрепили нить. Затем делаю еще 3 воздушные петли. То есть нам нужно 4 воздушные петли всего связать, для того, чтобы имитировать первый столбик с 2 накидами. Далее мы что делаем? Нам нужно вот в это же отверстие провязать 2 столбика еще с 2 накидами. Заводим в то же отверстие наш крючок. Здесь опять же может быть сложновато. Зацепляем нашу нить, выводим ее через отверстие. У нас 4 петли на крючке. Затем мы проводим по очереди через 2 петли. То есть сначала через 2, у нас 3 петли на крючке, затем снова через 2 и оставшиеся через 2. Таким образом мы связали столбик с 2 накидами. И затем снова делаем 2 накида. И в то же отверстие мы провязываем снова столбик с 2 накидами. Заводим крючок в то же отверстие. Вывели нить. Снова 4 петли на крючке, проводим через 2 и через 2. Чуть-чуть вытягиваем нить. И сейчас отсчитываем. Нам нужно завести крючок в 3-ю петлю. 1, 2, 3. Заводим под 2 стеночки этой петли. Завели. Теперь зацепляем вот эту нить, которую мы чуть-чуть подвытянули петлю, и проводим ее через вот это отверстие, в которое мы завели крючок. Затянули. Таким образом мы соединили вот эти вот 3 части в одну, чтобы у нас получилось такой лепесточек. Далее делаем 2 петли подъема, то есть 2 воздушные петли, снова делаем 2 накида.
и заводим в следующее отверстие, в следующую косичку. Снова проводим через 2, через 2, через 2. Это первый столбик с 2 накидами, второй столбик с 2 накидами выполняем. Снова увязываем через 2, через 2, через 2. И третий столбик туда же, снова через 2, через 2, через 2. Затем вытягиваем немножко ниточку. Вот у нас получилось 3 столбика с 2 накидами. Вытянули и считаем косички: первая, вторая, третья. Заводим крючок в третью косичку, зацепляем петлю на крючке и проводим. Таким образом снова стянули вершинку. Далее делаем 2 петли подъема и повторяем те же самые действия. Таким образом нам нужно связать 12 лепестков. 12 лепестков провязала. Теперь нам нужно их пересчитать, все ли правильно, и соединить с первым лепестком. То есть здесь я делаю в конце 2 воздушные петли, и здесь нахожу первую вершинку, где мы соединяли вот эти вот наши 3 лепесточка. Продеваю туда крючок, вытаскиваю нить и провязываю снова соединительный столбик, вот таким образом. И я сделаю еще одну воздушную петлю, чтобы закрепить, чтобы у нас вязание наше не разбалтывалось. Затем вытягиваю нить и отрезаю кончик. Все, кончик отрезала, нить вытягиваю. Теперь берем фиолетовую нить и будем вывязывать последний ряд. Для этого снова делаем петлю крючком. Я делаю как обычно, вы можете делать как вам удобно. Заводим в первое отверстие. То есть у нас вот такие вот отверстия, где мы делали 2 воздушные петли. Заводим под вот это отверстие крючок. Теперь берем нашу петлю, выводим ее через вот это отверстие и закрепляем, как обычно, воздушной петлей. Это первая воздушная петля у нас готова. Нужно провязать еще 2 для имитации столбика. Готово. Теперь берем и вяжем столбик с одним накидом. Нам нужно будет в каждое отверстие провязать 3 столбика с накидом. Это второй, и сейчас вяжем третий. Далее, для того, чтобы у нас не было стянутым вязание, делаем одну воздушную петлю между вот этими 3 столбиками. Провязали одну воздушную петлю. Далее в следующее отверстие провязываем 3 столбика с одним накидом. Провязали 1, 2 и 3. Далее снова делаем одну воздушную петлю и в следующее отверстие также провязываем 3 столбика с накидом. Провязали, делаем воздушную петлю и в следующий столбик мы будем делать уголок. Сначала провязываем также 3 столбика с накидом. 1, 2 и 3. Затем нам нужно чуть-чуть подвинуть вот эти 3 столбика, провязать 3 воздушные петли для того, чтобы у нас получился уголок, и в это же отверстие провязать еще 3 столбика с накидом. То есть таким образом мы с вами выполним уголок вот нашего квадратика, чтобы у нас из круга вязание превратилось в квадратное. Все, уголочек провязали. Таким образом вяжем до конца. Следующие 2 мы вяжем просто 3 столбика с накидами. В третью вяжем уголок. Затем снова 2 просто вяжем 3 столбика с накидом, в третью уголок. И на последнем уголке давайте встретимся, я покажу, как его завершить. Вот довязали до конца. Сейчас нам нужно провязать будет последний уголок. Как видите, здесь уже половина уголка набрана. Это наш первый столбик, который мы вязали, первые 3 столбика. И нам сейчас нужно провязать в это же отверстие 3 столбика с накидом. То есть еще 3 столбика провязываем туда же.
первый столбик с накидом, второй и третий. Затем нужно будет сделать немножко по-другому, не как обычно. Мы находим с вами третью петлю, то есть здесь мы делали 3 воздушные петли. Находим третью петлю и в нее провязываем полустолбик с накидом. Каким образом? Мы делаем накид, заводим под 2 стеночки крючок, выводим нить и затем зацепляем нить и проводим сразу через все 3 петли. Таким образом мы сделали полустолбик. И давайте провяжем еще одну воздушную для того, чтобы закрепить вязание. Все вытягиваем и обрезаем нить. Таким образом мы с вами сделали наш первый квадратик. Теперь давайте свяжем треугольник. Вяжется он по такому же принципу. Начинаем с кольца амигуруми и набираем. Первую петлю набираем точно так же. Вывели, зацепили, набрали первую петлю воздушную и набрали еще одну воздушную петлю. Это имитация столбика с накидом. Далее делаем накид и провязываем столбик с накидом. Еще накид и столбик с накидом. Таким образом, нам нужно провязать с вами всего 6 столбиков с накидом. То есть в прошлый раз мы делали с вами 12 столбиков, в этот раз мы делаем 6. Провязали, затягиваем ниточку. И видите, у нас сразу такой получается полукруг. Затягиваем ее и вытаскиваем. Все, с желтым цветом мы с вами закончили. Что делаем дальше? В третью петлю, как и до этого, мы с вами присоединяем белую нить. Третью петлю наборную, то есть крайняя петля нашего первого столбика. Протаскиваем и закрепляем нить, как обычно. Далее провязываем еще 3 воздушных столбика, чтобы имитировать петлю. Дальше делаем 2 накида и в то же отверстие провязываем еще 2 столбика с 2 накидами. Делаем 2 накида и провязываем точно таким же образом, как мы и делали до этого. Отличие здесь только в том, что мы с вами провязываем не 12 лепестков, а 6. Таким образом мы с вами делаем наш полукруг. Провязываем самостоятельно и встречаемся на фиолетовом цвете, там будет чуть-чуть побольше отличий. Вот мы с вами на фиолетовом цвете. Здесь история в том, что нам нужно будет связать еще один столбик с накидом вот в это место. То есть нам нужно завести под первую косичку петлю и таким же образом ее закрепить, как мы закрепляли до этого. То есть не в верхнюю часть, как мы провязывали до этого, не в верхнюю часть этого столбика, а между первым и вторым столбиком. Провязали 3 воздушные петли. Далее делаем еще одну петлю подъема и находим следующее отверстие. И туда провязываем столбик с накидом. Далее провязываем второй столбик с накидом. И туда же третий столбик с накидом. Провязали. Дальше делаем одну воздушную петлю. Дальше в следующую провязываем также 3 столбика с накидом в одно отверстие. 2 и 3. Снова мы делаем одну воздушную петлю, и вот в эту серединку, к которой мы подошли, мы сейчас будем делать уголок. То есть мы туда провязываем 3 столбика с накидом, затем мы делаем 3 воздушные петли и снова туда же 3 столбика с накидом. Таким образом мы делаем уголок. Давайте провяжем самостоятельно и покажу, как завершаем наше вязание. Вот мы довязываем до конца. И здесь мы снова находим вот эту вот крайнюю косичку. И между последней косичкой и второй косичкой нам нужно завести крючок и связать туда 1 столбик с накидом. Это нужно для того, чтобы завершить наш треугольничек. Все, таким образом провязали одну воздушную петлю для закрепления
и обрезаем ниточку. Таким образом у нас получился треугольник. Вот таким образом у нас выглядит платок. Сейчас нам нужно будет его сшить по диагонали. Здесь мы прошиваем, далее вот здесь и с другой стороны. Сейчас будем их сшивать. Для этого я прикладываю два квадрата друг к другу, лицевыми сторонами друг к другу. И мне нужно найти центр уголка. То есть мы здесь поднимали набирали по 3 петли воздушные между нашими квадратиками на углах. И нам нужно найти вторую петлю. И сейчас будем соединять их вместе. Я завожу крючок вот таким вот образом на себя. То есть в этом вязании, когда мы будем сшивать, мы всегда будем заводить крючок на себя. Далее я набираю первую петлю, провожу вот так вот через вот эту петлю. Далее я завожу еще раз сюда же крючок. И вот эту петельку, которую я вытянула, снова надеваю на крючок. Сейчас получается у меня 2 петли на крючке. Далее я беру второй наш квадратик и завожу тоже в одну петелечку наш крючок. Таким же образом тоже на себя. И провожу сразу через 3 петли крючок. Здесь каждый раз, когда мы будем заводить крючок, мы будем заводить его под одну стеночку. То есть у нас у петли есть 2 стеночки, мы заводим каждый раз в полупетлю, которая находится ближе к центру. Далее мы вытянули еще одну петлю. Просто вытянули, сделали ее побольше. Находим следующую полупетлю. Вот она. Завели туда снова крючок. На себя также заводим. Далее берем вот эту петлю, которую мы сняли, возвращаем обратно, подзатягиваем. У нас снова 2 петли на крючке. Далее находим следующую полупетлю на втором квадратике. Также заводим на себя крючок и протягиваем через 3 петли. И давайте еще раз покажу. Мы вытягиваем петлю, которая у нас получилась, заводим крючок в первый квадратик, возвращаем обратно нашу петельку, подтягиваем, переходим ко второму квадратику, на себя заводим в еще одну полупетлю второго квадратика и через 3 вот эти вот петли проводим. Вот таким образом у нас с вами получается наше сшивание. Здесь подходим к концу нашего квадратика и каким образом мы поступаем. Я завожу крючок в последнюю петлю, завела вот в последнюю петлю нашего квадратика. Далее беру треугольничек и завожу крючок сразу же, то есть не возвращая эту петлю, которую мы вытягивали, а завожу сразу же в треугольничек. То есть у нас уже 2 петли на крючке. Далее возвращаем вот эту вот центральную, ее подтягиваем. После этого заводим крючок вот в эту петлю. И далее присоединяем еще и 4-й квадратик, который у нас вот здесь вот есть. То есть заводим крючок еще и в него. Завели крючок, и у нас сейчас получается на крючке 5 петель. И проводим через все 5. Таким образом мы с вами закончили вязать предыдущие квадратики и начали вязать следующие. И таким образом переходим дальше и дальше соединяем уже следующие квадратики и треугольнички. Мы прошили весь наш платок. Сейчас у нас очень много кончиков осталось, и нам нужно обвязать наш платок и сделать ему завязки. Мы с вами будем идти вот таким образом. От этого угла мы будем обвязывать вот до сюда, до центра. Далее к следующему углу вывязывать завязку здесь, идти по верхней его части, вывязывать следующую завязку. И все. Начинаем обвязывать с левого верхнего угла. Переворачиваем платок к себе. Далее заводим крючок в первую нашу петлю нашего треугольничка. Вставляем туда крючок. Можно прям вот под 2 петельки завести. Далее берем ниточку и набираем туда снова первую петельку. Узелок завязали, петлю набрали, вытягиваем как обычно и делаем воздушную петлю для того, чтобы закрепить наше вязание. И каким образом мы поступаем дальше? Мы
заводим крючок под следующие петли и провязываем столбики без накида. Я прикладываю ниточку, чтобы спрятать сразу кончик, и вывязываю столбики без накида. То есть я прям нахожу следующую косичку, завела, провязала. Опять нашла следующую косичку, завела, провязала. По всему периметру обвязываем вот так вот мы наш платок. И сейчас давайте обвяжем весь платок, и я покажу, как вывязываем ручки. Мы дошли с вами до правого верхнего угла. Здесь мы не останавливаемся, то есть ниточку не обрезаем, а мы просто набираем воздушные петли. И таким образом мы с вами вывяжем завязки. Я набираю 50 воздушных петель, и таким образом у меня получится довольно длинная завязка. Набираем 50 воздушных петель и встречаемся. Петли набрала. После этого мне сейчас нужно будет вернуться. Я набираю еще одну воздушную петлю. И теперь во вторую петлю от крючка я начинаю провязывать столбики без накида. То есть точно так же, как мы обвязывали, я завожу крючок вот в эти столбики без накида, как будто бы я просто провязываю следующий ряд. И набираю вот эти столбики. И таким образом я делаю наши завязки потолще и довязываю их до конца. Теперь мы с вами довязываем вот эти вот ручки до конца и идем дальше по периметру, по верху нашего платка, и таким же образом, по тому же принципу, вывязываем следующую ручку и завершаем наше вязание. Все, на этом платок готов. Ну что ж, таким образом мы с вами связали платок при помощи бабушкиных квадратов, платок крючком. Надеюсь, вам все понравилось, было полезно и интересно. Если это так, пожалуйста, поставьте этому видео лайк, а также не забудьте подписаться на канал, если вы здесь не в первый раз, если вам интересны мои мастер-классы. Спасибо еще раз за просмотр, всех обняла и пока-пока!